календаре 1 февраля для выпускников школы это число считается знаковой, потому что именно до этого числа, до этой даты им нужно было определиться с выбором предметов на ЕГЭ. Да, это действительно достаточно сложно, и для того, чтобы определиться со своей будущей профессией, о том, какие предметы по ЕГЭ надо сдавать, надо понимать о том, куда ты движешься. И в этом всегда помогают психологи. У нас сегодня в студии гость, психолог, игропрактик, доцент Северо-Восточного федерального университета Института психологии, кандидат психологических наук Валентина Лукина. Валентина, доброе утро. Доброе утро, Валентина. Скажите, пожалуйста, что делать, если ребенок не может определиться с будущей профессией, соответственно, он еще не знает, какие экзамены сдавать? Что вы можете в этом случае посоветовать? Ну, вообще ситуация, когда вот 9, 10, 11 класс, ребенок говорит, я не знаю, кем буду и куда хочу поступать, она достаточно распространенная, то есть такая, ну, в этом смысле, наверное, типичная, да. Хорошо, это плохо, сейчас мы, наверное, не будем об этом говорить. Вот, и здесь, наверное, нужно сказать о том, что вот зачастую, допустим, на консультацию приходят мама с ребенком, да, как-то чаще бывает. Мама говорит, вот ребенок совсем ничем не интересуется. И здесь вот мы сталкиваемся с такой проблемой, что представление об интересах ребенка, об его увлечениях у родителей и у детей очень часто не совпадают. Да? И когда начинаем беседовать, очень часто выясняется, что у ребенка есть масса интересов, но просто в глазах взрослых, в глазах родителей они, ну, скажем так, незначимы, да, несерьезные. Ну, на примере такой вот распространенный киберспорт. Да, нам кажется, что это, ну, что такое киберспорт вообще? На самом деле киберспорт – это же сейчас целая индустрия, и, в общем-то, за это можно как-то зацепиться. Да? И уже потом, допустим, задавать ребенку вопросы, что именно тебе интересно. То есть тебе интересно вот это командное взаимодействие, да? Или тебе интересно, как эта вот графика, да, выстраивается, или что-то из области программирования. Есть там даже и психологи, да, которые занимаются вот подготовкой этих спортсменов. Поэтому это целая отрасль, и, в общем-то, там можно как-то вот вытащить. Да, можно выйти. Бывает же часто, когда в вуз поступишь, вроде бы, да, все хорошо, а потом раз, и человек бросил его. Да. Вот у меня даже коллеги-медики, помню, отучились до 5-го курса, а потом бросали. Я всегда удивлялся, почему 6 лет отучились почти и бросили. Да. Как избежать таких ошибок? Так, как избежать? Ну, во-первых, самое первое, самое главное, это, конечно, учет интересов. Да, потому что если ребенок, допустим, интересуется историей и поступил на экономику, да, ну, считая, что это более перспективно, то, конечно, ему это будет очень тяжело и просто невыносимо. Да? Второй момент, вот всегда говорю, что ознакомьтесь с учебным планом, ну, хотя бы примерно вот что... Потому что мы предполагаем одно, а бывает внутри содержание совершенно иное. Да? И вот как пример часто привожу психологов, потому что у нас как первый курс, очень часто удивляются, что у психологов оказывается очень много математики. Там высшая математика, мат-статистика и так далее. Это очень важный предмет. Дальше, допустим, что еще можно сказать, это, конечно, никто не отменял вот, ну, как то, что называют личностная зрелость. Да? То есть ребенок уезжает часто в другой город, может ли он там, допустим, насколько он ответственен, самостоятелен, да? Может ли он устанавливать контакты с другими людьми, конфликты разрешать, это тоже очень важно. Ну и четвертый момент, который, наверное, стоит отметить, не все дети готовы к таким бытовым трудностям. Да, потому что очень часто общежитие, это вот такая система, что не все удобства там есть и так далее, не всякий ребенок это выдерживает. Поэтому... Какие направления сейчас наиболее перспективные? Да, значит, тоже такой актуальный вопрос. И здесь, наверное, я все-таки немножко с другой стороны отвечу, да, потому что все-таки все направления, они сейчас есть, да, то есть всегда есть учителя, всегда есть врачи там, и так далее, да. Другое дело, что нужно помнить о том, что есть определенные тренды. Допустим, это такой тренд автоматизация, да, то есть очень многие такие рутинные операции у нас выскакивают, да. Творческий труд – это пока остается за человеком. Автоматизация, дальше экологизация, то есть все, что связано с экологичностью, с нашим питанием, да, и вот меня всегда расстраивает, когда
вот на профессии, связанные там с сельским хозяйством, да, очень мало дети обращают внимание, да, и там конкурс, как правило, очень низкий. Ну, как подсказка, да, может быть, кому-то это будет интересно. Ну и третий тренд – это определенные демографические изменения. Да, у нас становится продолжительность жизни увеличивается. Мы стали сейчас дольше работать, да, как известно. Поэтому все, что связано там с поддержанием долголетия, да, с продолжением, да, рабочего такого состояния человека, это все очень актуально. Ну а вот что посоветуете так буквально в 3 словах, если страх есть, что нужно сделать? Так, если есть страх, значит, дети очень действительно многие боятся ЕГЭ, поэтому вот для родителей, да, ну скажите, что это не фатально. То есть если Это все не конец можно, света, да, это да? не конец света, все Главное можно настрой. переиграть. Да, главное настрой. Спасибо большое, Валентина, за то, что подошли к нам утром в студию и поделились добрыми советами.